Блять. Пожарка сработала. Это, блин, довольно частое явление в пиковских домах. Как дырка странная. Блин, теперь так не снимешь. Что лифт просто выключен, пока пожарка работает. Когда ее выключат, тогда и они, ну, заработают, короче. Боже. Трэш. Все. Недолго я ждал, слава богу. Все снова врубили. Это хорошо. Блин, реально, вот у меня то же самое в доме. Я тоже в доме от Пика живу. У меня тоже иногда просто так срабатывают без причины. Срабатывает пожарная сигнализация. Здесь та же самая хрень. Все лифты просто отрубаются, приезжают на первый этаж. И, блин, это жесть.